выйти, шагнуть вниз, ну, ну, ну как ну, с балкончика шагнуть, это последний шаг, <сёк> нам как-то хочется, чтобы у нас был, ой, я все-таки надеялся, здрасте, и можно поаплодировать, первая красавица у нас вернется, да, она уже вот, добровольно вышла, да, вот к нам третья уже устремляется, и, кстати, дурной пример заразительный, но уже и четвертая я вижу, да. Вот, на самом деле ничего страшного не произойдет, правда. Вы очень-очень будете довольны своим выступлением. Вот, мужчины порадуются опять-таки, а это важная миссия. Итак, еще две, всего две. Ну, как я вас приму оттуда? Ну, как? Здрасте. Да. И вот девушка в черном, да? И все, и все, и все. Уже если кто хотел, думал, решался, то поздно. У нас уже самый красивый хор набран. Вот. Можно бурные аплодисменты, потому что все, вакансии закрыты. Говорили, да. Теперь мы выключаем свет в зале полки, даем всем расслабиться, да. Ноги приятно усталостью наполняются, значит, стопы сухие, голова теряет всяческие мысли, забываем во всех проблемах, а вчера, вот, и только приятное-приятное наслаждение приятное музыкой и красотой наших исполнительниц. Итак, сейчас с ними работают профессионалы, это Марсель, он почему-то работает не с ними сейчас, но сейчас займется нам. Да. Вот, и Иван. Вот, буквально через минуту вы увидите, как а, преобразились девушки и как искусно они владеют своим голосом. Вот. Но чтобы их максимально расслабить, заставить почувствовать себя фривольно, даже немножко вальяжно, как-то раскрепостить, вот мы должны кое-что сделать. Мы поможем девушкам, друзья! <плодисменты> На халяву ничего не будет. Тут народу не так много, поэтому все должны участвовать в этой мероприятии. Значит, что это такое? Сами делаем наш праздник. Итак, за страну, за близких, за здоровье детей и если кто не сделает счастья, год не будет, друзья. Год не будет. Итак, поможем или нет? А теперь что? Я говорю фразу. Затем показываю рукой. И вот этот звук, он должен девушек. Значит, как гипноз расслабить сразу. И вы мне отвечаете вот четко по руке, не раньше, не позже, вот так. Нет, ну это я не шучу. Вы пока ничего не говорите. Итак. Немножко вот нервов напряжение внутреннего. И я вижу мужчины спокойные сидят. Исполнение на лицах будет. А должно быть. Итак, еще разочек, пожалуйста, чувственно, глубоко, проникновенно. Я грущу и... и... А тут постеснялись. А, и сразу замолчал. что-то меня слишком слышно. Так, давайте еще разочек все вместе красивыми, и я вам дальше покажу, что произошло у нас с девушкой. на троечку с плюсом, да. Так, ну, ну давайте. Начнем аккуратненько. Да. А, Никого в зале нет, представим. И сзади, и спереди мы только вдвоем, значит, Бокалы Кристова. Вот, да. И я загрустил. Я, я спрашиваю, а ты грустишь? Да нет, конечно. а а, -а, -а, -а. И Мне вот так, все. Я пойму, что мы не грустим. Хорошо? Хорошо. Ты грустишь, и Девушки так красиво проявляют свои чувства, так искренне открыто, специально для вас. Ну давайте попробуем сейчас, да, уже. Второй быть проще всегда, но я чувствую некое волнение в руке и легкую дрожь. Или это у меня после вчерашнего, да? Вчера просто в Киеве был большой концерт. Ты А-а-а! Кто это сделал? У вас получилось, давайте. Попробуем. Как поэт поэту. Вот один раз очень проникновенно и громко о себе заявить. Не покуривайте себя, Нет, ну с может. А, так не получится Чтобы разнообразить. Ну давайте попробуем. Спокойно, спокойно, спокойно. Отказаться уже нельзя. Уже поздно. Назад дороги нет. Я кручу Нет? Не грустите. Но возвращайтесь. Спасибо, девушка. Поехали!